что творится они делают просто-напросто пляску на костях а на костях в итоге они на своих по пляжу. я говорю как верующий вы просто может быть не все понимаете давай наверное, еще ст... один звонок еще один еще звонок успеем, успеем да успеем прямой

Достаточно абсолютное добро вот в этом аэропорте, который защитить нельзя, которое защищать не нужно, борется с абсолютным злом, вот с этими орками, которые со всех сторон окружают это. таким хаосом. Я вообще не понимаю, как во имя добра, света, торжества, справедливости нужно кого-то калечить, там, бить, сажать в тюрьму и прочие какие-то сумасбродные вещи вытворять. При том, что сама христианская церковь, как таковая, Что именно стало причиной падения самолета, если его сбили, то кто именно? 298 жизней. Это одна из самых кошмарных трагедий в небе. то будет э, радикализация ситуации, э, которая приведет к непредсказуемым последствиям.